Хорошо. Фу, что ж мне так тяжело? Потому что так должно быть. Подписчики часто спрашивают, почему мы не общаемся во время тренировки. Ну, потому что у нас идет работа, ну и типа базарить как бы мы не можем между подходами. вот Поэтому мы в отдельном видео сейчас обсудим некоторые вопросы, которые подписчики нам задавали. Сергей, вот один подписчик пишет, с таким бы тренером и я бы накачался. Вот. И в свете таких высказываний подписчиков, если вот оценить желаемый результат в 100%, то сколько процентов успеха, по вашему мнению, зависит от тренера, спортсмена, генетики и генетики? Ну, наверное, все равномерно. От генетики, наверное, большая часть зависит. Раз. Потом идет тренерская мать, работа, либо знания твои, познания в этом. 3, ну и старания твои желаниями 4 процентом соотношение трудно это связано потому что у всех процентов может быть разными а какие еще аспекты есть вот, кроме генетики ну, дисциплина тренин, дисциплина дисциплина одна из первых первозначальных да, не бой дисциплины твоя генетика малыша будет значим да. а, так было бы интересно узнать про, про периодизацию нашей нагрузки. Как мы вообще вот делаем периодизацию, как вот у нас тренировочный план? Ну, тренировочный план, как правило, у нас в принципе идет база наверх от 6 до 8 повторений, но, как правило, это на 6. А на низ чередование. Две тренировки на 6 повторений и, и одна тренировка на 10-12. Когда как? И вот, как раз к этому вопросу один подписчик помню, спрашивал. Почему именно вот 6 повторений вы выбрали вообще для себя? Почему не 7 или 5? Потому что самая большая интенсивность можно на ней создать, блять, и можно достичь накачку. На При меньших повторениях накачки уже не будет, там будет уже силовая работа, Поэтому... Как бы и пампы, и на силу. Ну чтобы... да, чем... Очень маленькие перерывы, и поэтому успеваешь только вешать вес и а. делаешь а. дальше. То есть три подхода выливается как в один, то бишь, а. но с повышением веса. Да. Вот еще вопрос. Почему мы не используем подтягивания в тренировках наших? Ну, из-за и не из-за какого-то принципиального, блядь, из-за тебя. То есть у тебя тяжело пойдет, ты высокий, тяжелый, а пока что я хочу просто развить в тебе какую-то мышечную ткань побольше. Потом, когда ты станешь сильнее, мы будем делать подтягивания. Угу. Так, и вот еще подписчик просит: совет. Если во время тренировки скачет давление, немного болит голова, но хочу также тренироваться, что делать, посоветуйте. Ну, во-первых, надо к кардиологу своему сходить и проверить свое давление, блядь, в чем, насколько оно скачет, блядь, вообще по жизни. На тренировках оно у всех скачет, это нормально, оно поднимается в некоторых упражнениях до 200. Это не говорит, что это плохо, это хорошо, но опять, как оно нормализуется, у вас, блядь. И опять же, если. Болит голова, значит, надо, надо проверить сосуды и сходить к кардиологу, блядь, нахуй. Какая проблема? от сколько вам лет, блядь, и это ж... От этого пляшется все. Если вам 15 лет, то надо изначально посмотреть свое здоровье, изначально. А когда вам 40 лет, уже надо быть более осторожными, и проверяться каждых полгода, а, Еще я в ТикТоке у себя там выставлял видео, я показывал, ну, что я пью на тренировке. Я там добавляю цитрулин, аргинин и там быстрые какие-то углеводы, вот... И мне там писали, что это все типа херня, что это вообще не надо. Ну, вот это как ну, не вообще шер... экспорт? Не это не вы... херня. В принципе, это не херня. В принципе, если, значит, я считаю так. Если у тебя есть лишние деньги, то в принципе можно. Но главный критерий все равно в принципе это питание. Разнообразное, полное углеводами, белками, жирами, разнообразными. То есть питание, питание, mm -hmm. питание, питание. Будет полноценное питание, в принципе можно обходиться и без дополнительных притренников и все остальное, в принципе. Я, в принципе, противник всех предтреников. То есть, когда ты молодой, тебе 20 лет, и ты предтреники, в принципе, можно использовать. Но когда тебе уже там по 30 и свыше, то я не рекомендую использовать притренники, потому что такая зона риска, в принципе, не сильно хорошая. Ну, такие не тяжелые все равно предтреники. Ну, когда ты молодой, да. Но когда ты уже взрослый парень или там уже мужчина, то, в принципе, предтреники я не вижу смысла в этих притрениках, так, чтобы если человек не профессиональный спортсмен, то их использование. То есть я больше от них вижу вреда, чем положительный эффект. Вот, и еще подписчик спрашивает. Хожу в зал 4 раза в неделю, но не могу выдержать такой темп, как вы. Как мне быть? Ну, я Наверное, не знаю, что он делает. Может он делать много упражнений, может он делать много подходов. Тут, в принципе, разделить-то можно, но дело в том, что mm -hmm. темп... Создается из, из тех повторений и подходов. Ну, у нас повторения идут, как правило, там база 3 4, 3 -4 подхода, там на 6 повторений. Имеют, на. И, а если ты делаешь 10 повторений, ты делаешь 4 тренировки, ты, конечно, 2-3 месяца, если без поддержки фармакологии, ты, конечно, не выдержишь такой темп. То есть, mm -hmm. если ты будешь его поддерживать. Ну, относительно своего темпа, от своей отдышки, имеют, надо заниматься, подбирать под себя, имеют, то бишь от своего, от своего здоровья, от своего... От своих потребностей, то есть смотря, какие задачи стоят. Тут вопрос в том, что если ты выделил на себя время там, для какого-то прогресса, то его нужно поддерживать. То есть организм все равно потихоньку адаптируется. Поэтому выходить, куда-то находишь на очень новый уровень, нужно что-то предпринимать. Новые нагрузки, новая интенсивность, новые упражнения или что-то еще. Понимаешь? Просто на одном уровне, если ты стоишь, ты будешь стоять всегда на одном уровне. Вот, и это все вопросы задавали в Ютубе, а вот это один вопрос из Тиктока. Я там выставлял и говорил то, что, ну, показывал свой рацион и говорил то, что я там ем достаточное количество жира, потому что и что на массонаборе, что на сушке, жира, жира должно быть в достаточном количестве. И миллион комментариев, то что жиры не надо. Вот как вы вообще считаете, должно ли меняться количество жира в рационе на массе, на сушке, на фарме и без фармы? Слушай, оно меняется, но в зависимости от твоего состояния, от твоего внешнего вида. Все подбирается индивидуально. То есть на массе это одно, когда ты человек работает, на сушку это другое. Там все корректируется от того, как ты, как ты выглядишь, как ты должен выглядеть, какой прогресс ты от этого ждешь. Поэтому и корректируется еда от этого от каждого дня. Когда человека каждый день видишь, его корректируешь. Там, сегодня столько углеводов, завтра столько там, и все остальное. Поэтому, когда идет просто тренировочный процесс по набору, в принципе, там особо коррекции нету. Чем больше еды, там, в принципе, тем лучше. Чем больше переварил твой ЖКТ, тем, в принципе, хорошо. Ну, я думаю, вы на этот вопрос уже отвечали, но все равно. Много было комментариев. Почему тренинг в таком убойном темпе? Чей? Твой? Да. Ну, потому что тебе 18, ты хочешь результата, ты готов трудиться, именно поэтому. А как еще? Ну да. То есть мы максимум с тебя вытягиваем в твои золотые годы. Самым высоким уровнем гормонов, самым высоким уровнем здоровья твоего ЖКТ и все остальное. То есть, все, что ты можешь показать максимально, ты можешь показать сейчас. Через 10 лет ты уже так показывать не будешь. Угу. То, так. что можно себя максимально вытянуть сейчас это сейчас. Вот. Ну, еще пару вопросов осталось. Как лучше делать разводку в кроссовере или с гантелями? Это два разных упражнения. Надо делать и так, и так. В принципе, меняйте одну тренировку на грудь вставляйте кроссовер, в принципе, можно делать одну с гантелями, опять же, разводки разные бывают, и под углом вверх головой, и вниз головой, и на ровной, так же и кроссовер, снизу можно делать сводку, и развод, сводку можно делать и с верхних блоков, поэтому какой акцент, куда на какую грудную больше доставлять, нет каких-то плохих, хороших упражнений, надо пробовать все, то, что больше подходит, как больше тело реагирует. На, на дальнем этапе, то бишь, на когда человек приходит, там первый год занимается, лучше использовать, конечно, базу: такие жимовые, гантели, штаны, свободные веса. Вот, и последний вопрос на сегодня. А, назовите вот, по одному упражнению на каждую группу мышц, вот, которые 100% вот, должны быть в тренировочном плане. На ноги приседания, становая тяга на грудь жим под углом, спина тяга в наклоне штанги, бицепс подъем стоя штанги, трицепс жим узким хватом, ну так что базовая, плечи разводка и жим стоя с груди. Ребята, сегодня мы ответили, ну, конечно, не на много вопросов, но вы можете под этим видео писать свои вопросы, свои комментарии. И если под этим видео наберется достаточное количество интересных комментариев, то мы с Сергеем еще поотвечаем на самые интересные из них.